С самого утра библиотекарь складывает учебники. Их завезли на днях, поэтому пока нет очереди за книгами. У Мариам Добриевой дочь перешла в 5 класс, мальчик еще в садике. Но затраты на школьные учебники были бы большими, признается женщина. Книжку иц эхтер садал книжка ж 20 школар, иц дезы школар, заказывать и дезы школар, и хеж везы школах заказа, и холи накладно школар, ахка программа, кезик оставахдыш моменты школар. Чагат дахат хой, книжка ж нового дорожден, диарясхал ал, безым барса. Они ежегодно получают в школе необходимые учебники, но полного комплекта, как сейчас, не было. Нехватка книг чаще всего касалась младших и средних классов из-за их большого количества. На каникулах многие из них уже начали подготовку с новыми учебниками. Раньше были грязные учебники, потому что на них рисовали разные дети. А сейчас у нас появились новые учебники, на них приятнее учить уроки, домашку. Химия, английский, история, религии. Магазский лицей теперь снабжен всей необходимой учебной литературой. Неполные комплекты были из-за того, что у нас в Магасе открывались новые школы, и дети, когда переходили в эти новые школы, соответственно, они переходили вместе с учебниками. Поэтому в лицее стояла острая нехватка учебников. Учебники поступили в количестве 3587 учебников. Дальше наш фонд составлял учебники, были где-то около 20 тысяч учебников. Но сейчас, в принципе, их должно хватить. Книг хватит на всех. Полный комплект учебников получат все учащиеся. Таким образом, книжный вопрос в региональных школах закрыт. Закуплено более 300 тысяч книг. Это стопроцентное обеспечение. Сделать это раньше мешала кредиторская задолженность издательству «Просвещение». В прошлом году с издательством «Просвещение» была достигнута договоренность о проведении реструктуризации долга. И в течение всего текущего года, календарного, производилась ежемесячная выплата долга. Таким образом, мы полностью смогли оплатить задолженность, сложившуюся за 2016 год, и обеспечить учащихся дополнительным фондом. В министерстве уверены, такое решение поможет многодетным семьям. Это снимет нагрузку на семейный бюджет. В случае нехватки книг откроют горячую линию и отдел, как в случае со школьным питанием. Родители могут туда обратиться по возникшим вопросам. До 28 августа учебники распределят по всем школам Ингушетии. Так, к началу учебного года школьники получат полный комплект книг. Также в этом году в Ингушетии впервые закупили учебники для детей с ограниченными возможностями. Хава Газикова, Магомед Дидигов. Новости 24.